из окна видно вот такие горы. Если непонятно, наведи взгляд на море. Рассказываю. Через сервис «Еду.Ем» можно легко заказать еду из кафе и ресторанов прямо к поезду. Указываем в приложении дату, город отправления и прибытия. Выбираем свой поезд и оформляем заказ в любом понравившемся кафе или ресторане на удобной станции остановки. Теплую и свежую еду курьер привезет к нужному вагону. Так что желанная карбонара, салат с лососем и запеканка с джемом из черной смородины в дороге для меня не проблема.